Нахиба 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 Привет, мы группа Bechcraft Меня зовут Женя, это Дима Мы играем с 97 -го года Вместе Мы познакомились э, в помещении «Старая опера», которая находится в Киеве. И я тогда занимался ничем, а Дима исполнял свою композицию на гитаре. И я услышал потрясающий гитарный звук. Он тоже оценил потом, это очень долго, это многобюджетный. Э, большой да, проект. Большой проект, который нацелен на э, очень... Э, Широкую аудиторию. Это музыка, которая очень громкая, но это не значит, что она совершенно не имеет никакой музыкальной содержания. Содержит. Мы находимся в помещении, это новая галерея, которая открылась на улице Рейтарская. Ее держит наш друг Марк. И мы работаем у него. Мы разнорабочие, то есть мы делаем здесь, мы сносим, мы уничтожаем. Выносим. На чем делаем то, что там скажут здесь? И на данный мы еще можем здесь поиграть вот в это наш уголок, как бы мы сегодня здесь играли. Мы чувствуем себя здесь свободно, потому что я пою в нашем коллективе. Я умею петь только в душе. И сегодня мы находимся в душе. В душе. Тренчи это неплохо, а футболки с тренчами тоже отлично подходят, но пиджаки, скорее всего нет. Я не думаю, что вы увидите когда-нибудь нашу группу бичкрафта в пиджаках. Больше такого не случится и, в принципе, не случалось. Мы киевляне, но в принципе Киев не едем. Но здесь очень приятно. Мы мечтаем о чем-нибудь провинциальном, но у нас никогда этого не получается, потому что нужно постоянно ездить в большие города, общаться с людьми в пиджаках. Сказать, что нам это нравится, я нет. думаю, что нет. я начал заниматься музыкой буквально с детства, потому что мой папа музыкант, и мой дедушка был музыкантом. А каждому человеку надо выбирать жизнь, что делать. Я не, не особо люблю выбирать, поэтому я выбрал самый легкий путь. Я не знаю, я музыкой начал заниматься в свои лучшие и самые энергичные года. И они теперь прошли. И как бы, что я, типа, остался, как бы, у меня есть какой-то багаж музыкальный. И я же не буду его терять. Я буду этим заниматься еще в ближайшее время. Да, мы просто ничего больше делать не умеем, на самом деле. Мы умеем только музыку играть. Первую свою гитару я купил, когда работал э, в кондитерской. Я в принципе уволился из нее, потому что мне все устраивало, но. Мне не нравилось то, что я слишком много ел сладкого. Мне, конечно, еще... Не, я не дошел до этого возраста, но говорят, что от 18 до 25. Мне сейчас 19, и я уже задумаюсь об этом серьезно. До 25 главное не то, что ты делаешь, а главное то, что ты не делаешь. Я считаю, что 25 лет тебе, в принципе, не нужно ничего делать. А потом можно уже задуматься. Потом что что придется... можно начать что-то делать. Окей, я думаю, с этого получится нарезать один маленький нормальный текст, да?